В завершение темы о милиции народ просит, чтобы закрыли те незаконные пункты металлолома, которые есть в Закулиновке. Вы можете как-то повлиять на милицию в этом отношении? Ну, давайте скажем так. А я уже сказал, что мы в этом отношении работаем, потому что просто так вот, допустим, частный дом, да? Значит, есть там, мы знаем, что там пункт приема металла. На каком основании мы зайдем в этот частный дом? То есть нужен ордер и т.д. и т.п. За то время, пока значит, мы это все будем оформлять, тот человек, который принимает там металл, он положит, спрячет, спрячет его и скажет, что так это мой металл лежит, и, ребята... В чем вопрос? То есть там много, это самое, много вопросов, как зайти на приемный пункт. Это сказать, надо там подвязывать, в принципе, и налоговую инспекцию. Этим вопросом сейчас разработка этих вопросов занимается, потому что действительно в городе практически там у нас несколько пунктов официальных, остальные все у нас неофициальные. То есть, поверьте, я тоже заинтересован в том, чтобы, сказать, чтобы навести порядок и вот это все дело позакрывать. Занимается этим вопросом. Значит, у нас есть комиссия при исполкоме. Неоднократно эта комиссия выезжала и просто, допустим, блокировали работу этих пунктов, когда стоит это самое, легковой автомобиль, сидит в нем представитель милиции, представитель исполкома и, допустим, представитель водоканала. Это было несколько раз. И человек, который тащит, скажем, железо сдать на металлолом, в виде чего он просто скажем, разворачивается и уходит в другую сторону то есть металл метал, пункт миллион приклада но ну, ну, не все пункты не работали допустим скажем какой-то один день когда был рейд. и потом этот слух разносится что да нас там это самое контролирует и никто ничего не ходит не носит значит ну, но какие-то убытки на данным пунктом скажем так но в этом направлении мы работаем я думаю скажем так в ближайшее время мы наведем порядок в этом отношении